Пане Вахтанже, нещодавно диктатор і воєнний злочинець Володимир Путін відвідав Азербайджан. Це відбулося якраз 18 серпня. І як пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни, російський лідер поїхав до Баку до президента Ільмаха Ільхама. Перепрошую Алієва, щоб продемонструвати нібито свою дипломатичну активність і присутність, а також заради того, аби відволікти увагу від. Незручної ситуації, що склалася для нього якраз у Курській області, і бачимо, що в цей же час ви в азербайджанському виданні Азербайджан тудей публікуєте свій матеріал з назвою Сучасний український бліцкриг у Курську та його і та його геополітична мета. І ваша робота закінчується якраз міркуваннями про нинішнє, поки що незначне незадоволення російським населенням владою кремлівського карлика. Наскільки я розумію, і цитую: якщо виявиться, що за 2-3 тижні повернути курський плацдарм не вдасться, то обов'язково будуть політичні наслідки. Наскільки я розумію, йдеться якраз найперше про наслідки саме режиму для режиму Путіна. То про які, власне кажучи, політичні і, можливо, навіть геополітичні наслідки Курської операції для воєнного злочинця Путіна, зараз вже можемо говорити на цьому етапі. І чи бачать ці наслідки, чи бачить азербайджанське суспільство, на яке ви, власне кажучи, спрямовували свій матеріал? Я хочу ще раз. Еще раз подчеркну, что этот материал вышел в то время, когда приезжал диктатор Путин в Баку. И одним из главных визитов Путина в Баку как раз являлась информационная так сказать, пропаганда, информационное, продолжение информационно психологической войны. То есть он хотел продемонстрировать, что ничего такого, так сказать, не случилось. И он как диктатор приехал на международную встречу как раз в нашем регионе, то есть в Азербайджанской республике. И как раз это имело такой, я бы сказал, такой смысл тоже. Но то, что, так сказать, в Азербайджане был, была опубликована эта статья, где абсолютно вот, это было фактически противовесом визита Путина, и азербайджанская, азербайджанская общественность получила объективную, так сказать, информацию и абсолютно, так сказать, против, так сказать, кремлевская пропаганда, которую которой сейчас кремлевская пропаганда ведет, это было абсолютно направлено против этой пропагандистской так сказать, миссии, это было очевидно. То есть э, здесь абсолютно, так сказать, э, должен сказать, что э, данная, так сказать, операция, я, я и назвал украинский близкрик. И оно как раз очень хорошо там рассматривает, какие цели э, украинское военно-политическое руководство хотело и дости достигла в ходе этой, я бы сказал, российской операции, которая развивается очень успешно. Это было очень неожиданно для врагов, особенно Российской Федерации. То есть они не ожидали такого мощного удара. И то, что, так сказать, украинские вооруженные силы уже, уже так сказать, завладели большим плацдармом на территории Российской Федерации, и это фактически можно сказать, что это освободительная война против диктатуры Путина, Путина, даже на территории Российской Федерации, это очевидно. То есть в этом контексте уже получается, что то, что Плацдарм очень, я бы сказал, большой. Это примерно тысячи квадратных километров, это 30 километров, я бы сказал, внутрь и 65 километров ширины. Сейчас, уже есть раз... заявы от э, військового командования da, Украины, что понад 1200 как раз квадратных а, километров контролируются. Да, так. еще развивается очень успешно. И уже освобождены главные, города, как Суши, например, и другие, так сказать, я бы сказал, города. И в скором времени, я думаю, что будут освобождены Курский и Белгород от, от расизма. Это будет очень интересный момент. Это была будет новая, я бы сказал, революция, демократическая революция. Если ты идет в семнадцатом году или двадцать первом году, там была большевистская революция, то сейчас в России происходит демократическая революция. И в скором времени, я думаю, что режим Путину, так сказать, будет очень трудно, если так сказать, вообще-то, если не сказать, что даже будет очень болезненно ощущать те удары, которые э, э, они э, как раз э, проявляют по отношению к Украине. То есть в этом отношении, я думаю, что э, и э, в нашем регионе, вот эта статья была очень важна, потому что в нашем регионе уже, так сказать, э, э, к сожалению, как так, сложилась, так сложилась ситуация, что Армения пока еще находится под э, влиянием Российской Федерации. В Грузии, к сожалению, тоже, так сказать, там расизм набирает свою силу, и иногда, так сказать, не доходят, так сказать, правдоподобная, я бы сказал, информация, что происходит в Украине на данном этапе, а, ну, тем более, не говоря уже а, Азербайджан, да, хотя Азербайджан, так сказать, я думаю, я думаю что более-менее, так сказать, сотрудничает с Украиной, а, оно выделило примерно, так сказать, большие суммы для реабилитации и для реставрации например, тех украинских городов, которые ощутили на себе главный удар со стороны расистов, российских расистов. И Азербайджан ведет, я бы сказал, такую балансированную политическую ориентацию, что очень выгодно на данном этапе в нашем регионе. И в отличие от Грузии, которая официально демонстрирует, что оно является, я бы сказал, прозападно ориентированным государством, а на самом деле политическая верхушка то есть оно фактически поддерживает латентно фашистов, это вот как раз вызывает большие, я бы сказал, сомнения. Кстати, эта, э, эта статья тоже вышла на грузинском языке и имела большой, так сказать, резонанс, потому что грузинская общественность уже, э, значит, очевидно уже, так сказать, поняла, поняла, поняла реальные, так сказать, миссии и реальные геосоциалистические выгоды Украины, э, когда украинские вооруженные силы э, Украины проводят такую блистательную операцию. Это, я бы сказал, это продолжение той блистательной операции, которую украинские ВСО провели под Харьковом, под Херсоном. Это продолжение той же, так сказать, тренда, я могу прямо сказать. И я думаю, что уже в Кремле, так сказать, сровно осознают, что уже, так сказать, война подходит то, те черты, которые уже опасный для расизма, самого расизма Российской Федерации. Это вот такой интересный факт, что один из вагнерских командиров уже, так сказать, заявил что все вагнеровцы должны подняться для свержения режима Путина. Это уже интересный факт. Это уже интересный факт. То, что именно вот эта операция... А, это очень интересный факты. И а есть ли потенциал, ось, Чемают потенциал эти заявления и действия, соответственно, тех, кто озвучивает такие вещи? Я сейчас фамилию забыл этого командира, который, кстати, был заместителем начальника штаба во время, когда Пригожин еще был жив. То есть я думаю, что как раз заявление, им как раз, если не ошибаюсь, представляет тоже интерес. Э -э паладин, паладин, если не ошибаюсь, вот так uh -huh. называется это ЧВК. Этот ком командир этого ЧВК как раз уже обратился. Как раз со, со своим сторонником, э, со своим сторонником, как говорится, я думаю, что это уже хороший повод для того, чтобы поднять мятеж номер два. То есть э, Вагнеровцы даже дошли до Москвы. Вот это интересный факт. И Путин не смог даже отстоять Москву. Это вот э, было видно. И если не так сказать действия, например, э, главного, так сказать, я бы сказал, э, э, при, то есть, э, главного преемника Путина Алексея Дюмина, то я думаю, что вагнеровцы захватили в Москву. А сейчас уже, когда уже, так сказать, вагнеровцы уже так, понимают все пагубность этого режима, который uh, жидится в, в Путине, как, как Кощей Бессмертного, да, уже Путин не считается, не может считать себя, себя как коще Бессмертный. Он такой же смертный, как и все, в политическом этого слова, и то, что вагнеровцы уже я думаю, что если пойдут во второй раз на Москву, то это уже будет абсолютно демонтаж режима Путина. И даже новое руководство Российской Федерации, если даже они принадлежат к реакционным силам и даже как-то являются представителями глобальной войны, как сейчас у нас на грузинские расшиты, например, сейчас ввели новый термин э, партия глобальной войны, то в России тоже есть, естественно, партия глобальной войны, а и оно и само является партией глобальной войны, э, в, в реальном понимании этого слова. Но даже представители глобальной партии войны в Кремле, даже они уже, так сказать, будут вынуждены э, вывести свои оккупационные, войска, свои оккупационные войска из Украины и как-то вот как раз перейти уже, так сказать, на ведение мирных переговоров и для полной деоккупации Украины. Это будет вот точно в этом контексте, можно сказать. Так что я думаю, что ситуация уже меняется в корне, прямо могу сказать. То, что уже Путин вынужден был признать свое поражение, потому что он, он отдал такое распоряжение, что до ноября, до ноября, как он так выразится, освободить Своей территории, ну, извините, если э, Вторая мировая держава, как они себя называют, Российская Федерация, не может справиться э, представителями э, вооруженных сил Украины, которые освободили э, такую мощную большую территорию России то ноября, то извиняюсь, гроши цена российским вооруженным сил. Это уже показывает этот факт, что Путин уже э, фактически э, получил первый прямой удар такой геополитический нокаут от Зеленского. Это факт. И Путин был вынужден признать это. И то, что сейчас Путин мечется туда-сюда, там приезжает в Баку, потом сейчас приехал, то я пою, так сказать, Чечню с этим и, так далее. И сейчас, не знаю, куда сейчас он еще хочет уехать. Даже Путин не, соизволил даже приехать на хотя бы в курс, хотя бы, так сказать, приехать или хотя бы, так сказать, как главный главнокомандующий, как, например, президент Зеленский, как верховный главнокомандующий, стоял под Харьковом, под Херсоном и лично руководил боевыми действиями, и освобождал свою территорию. Путин этого даже боится делать этого. Вот вы можете это, мы можем это представить, что для Путина уже так сказать, начался обратный отчет времени своего, так сказать, режима. Это уже факт. Я думаю, что я хочу поздравить украинских вооруженных э, представителей ВСУ, поздравить украинское руководство, что они абсолютно заставили Путина ну, капитулировать хотя бы перед своим, как говорится, э, руководящими кланами, которые сейчас он себя окружил, и заставили Путина признаться то, что э, российское руководство беспомощно и она не может, то есть, так сказать, вернуть контроль над своей территорией в течение двух-трех месяцев. Это уже, я думаю, что победа. Ну, дай бог, что еще до полной победы еще пока что, к сожалению, можно сказать, еще большой путь, но это уже, я бы сказал, маленькая, но очень, я бы сказал, геостратегическая победа над врагом, каковым является российский режим. Безумовно, це історична операція, яка буде ще вивчатися в майбутньому у відповідно і військовій справі, і загалом в підручниках у школах в історії, можливо, навіть під підручниках світової історії. Пане Вахтанже, як ось ця ситуація довкола якраз курщини того, що там відбувається зараз, і того, що проводять там сили оборони України як ця вся історія спостерігається, наприклад, Китаєм або Сполученими Штатами Америки? Ми знаємо, що Китай підтримує у багатьох сферах Російську Федерацію, не скажімо, це не є добросусідня добра до нас країна до України. А сполучені штати часто навпаки перешкоджають покласти край певним якимось операціям, і зараз є навіть такі думки, є побоювання того, що Сполучені Штати Америки, Захід загалом, може втрутитися в діяльність військово-політичного командування України, втрутитися і вимагати відводу українських сил з Курщини відповідно можливо. Вкотре ми почуємо якісь е якісь коментарі з приводу сідання за стіл переговорів. А натомість ми бачимо успіхи українських сил оборони, і варто було б ці успіхи толерувати. Натомість можуть ці успіхи бути вкотре заблоковані. Як міжнародні країни, міжнародні партнери, друзі і недруги спостерігають за тим, що відбувається на Курщині, на вашу думку? думаю, что как раз э, Курская, курский блицклик, я, я так назвал украинский блицклик курский, э, показал, что международные системы элементы уже меняются. И то, что Китай и э, США уже ведут переговоры о том, что как закончить эту войну, это логично, Как все прежде всего... Это скоро проявится, я думаю, что в сентябре уже официально будут конкретные предложения от администрации США и от китайского руководства. Кстати, тоже сказать, что китайское руководство тоже в таком же плане. Фактически можно сказать, что украинское руководство фактически скопировало китайский э, вариант, потому что китайцы, как вы знаете, после распада Советского Союза у Российской Федерации отняли тысячи квадратных километров. Вот что. Э, Даманский, так сказать, полуинциденты, Даманский полуостров и так далее, где были боевые действия, а сейчас уже контролируют китайские китайская народная То есть это фактически получается китайцы я, в гибридном варианте, ну, в гибридном варианте, они и так уже, так сказать, вернули свою территорию и отняли эту территорию у Российской Федерации, то э, та же ситуация уже то, так сказать, э, Российской Федерации уже в Курске и в Белгороде, это уже факт, я тоже еще сказать, что э, господин Зеленский дал абсолютно правильную, абсолютно, так сказать, такую справедливую оценку, что украинские вооруженные силы не будут оставаться на территории Российской федерации, и э, Украина не заинтересована, так сказать, хотя бы так сказать, в таком захвате российской территории. Как только, так сказать, российские оккупанты будут выведены с территории украинской э, Украины, в том числе из Крымского полуострова. То в той же день українські ворожові сили оставят эту територію. Абсолютно... Пане Вахтанче, даруйте. А наскільки важливо для міжнародної спільноти, для регіону, а, да, да, да. наприклад, вашого, чути ось такі заяви від військово-політичного командування України про те, що Україна не збирається залишатися на чужій території? По-перше, це показує, що Україна веде справедливу війну. во перше Во-вторых, Украина показывает, что им не нужны чужие территории, в отличие от агрессивных, так сказать, злобностей от государств, которыми являются, там, например, КНДР, Иран или Российская Федерация. То есть они демонстрируют абсолютно справедливость. Вот это самое главное справедливая война, которая ведет, Отечественная война, которая ведет украинский народ против российских оккупантов. И э, то, что это хороший претендент, что даже, так сказать. Такая, ну, по сравнению, так сказать, с Российской Федерацией, так, например, с Америкой и так далее, ну, по сравнению, так сказать, маленькое государство. Ну, а Украина не маленькое государство, но я говорю, по сравнению, так сказать, с а... На жаль, я с паном Вахтангом. Нагадаю, что с ним спілкуємося про то, как Курдская операция Украины... впливає на послаблення політичного становища Путіна. Пане Вахтанже даруйте розвірвався зв'язок. Так, так, звісно. Я хочу сказати, що тем более що вопрос освобождения Северного Кавказа дает э, хороший момент, потому що, наприклад, если э... такая маленькая государство, ну, не маленькая государство, но такая, ну, так, средняя держава Украины может, так сказать, фактически освободить территорию Российской Федерации и начать освободить войну против расизма на ее же территории, почему Грузия не может освободить, например, Северный Кавказ? Я говорю так, условно, я бы сказал, условно, это хороший претендент, тем более, что многие северокавказские народы ждут Етава субазительна мота сказать. То, я певно вас розумію, То пане Вахтанже, що наприклад грузинський народ може бути е, натхненим ось цією курською операцією е, силами оборони України, і невдовзі може розпочати, е, скажімо так, дублювати дії е, збройних сил України задля визволення задля повернення своїх територій е, від російського ярма. Конечно, абсолютно точно, абсолютно правильно могу сказать, потому что если в отличие, так сказать, например, будет это, ну, по сравнению с Украиной, мы очень слабое, так сказать, самое государство, но мы, у нас очень э, сильное геополитическое, я бы сказал, положение, потенциал. Если мы, так сказать, дадим возможность нашим всем братьям начать охладительную борьбу, хотя в политическом контексте, и они получат свободу от, от российского расизма, то это будет общая наша победа. Я, я это и, и, имею в виду. То есть не обязательно, например, э, с оружием в руках бороться, например, например, с фашистами, как говорится, на Кавказе, потому что Кавказ – дело специфическое, да? как говорит товарищ Сухов, Восток – дело тонкое, а Кавказ тем более, так сказать, очень тонкая, я вот я политическая линия, здесь не нужно, так сказать, э, нападать или пойти на территорию Российской Федерации, э, э, это уже требуют сами, сами же северокавказские народы, которые уже э, порабощены российской первой империей, потом советской империей, сейчас уже новой российской империей и ждут э, своего часа. Кстати, Грузия первая государство, которое признало гено чер черкесский геноцид. И это очень интересно и дала большой повод для того, чтобы э, в таком черкесском, так сказать, э, сегменте Северного Кавказа начались бы новые брожения к освободительной идее всего черкесского народа и всей, так сказать, такой западной части, западной части Северного Кавказа от рашизма. То есть это вот интересный момент. Кстати, в Чечне, который сейчас является под деспотизмом Кадырова, который является фактически хаджимуратом Кремля, то есть там тоже могут начаться новые, так сказать, волнения. Не говорю уже о Дагестане. Дагестан, Чечня, там национальная, так сказать, националистическая идея еще, так сказать, не, не, умерла, она еще, так сказать, жидится, это может тоже, так сказать, начать борьбу э, против расизма. Кстати, уже против уже борются наши абхазские братья и друзья. То есть там и тут тоже э, на абхазской территории уже появляется тонка о том, чтобы расизм является главным врагом не только абхазского народа, но и всего Кавказского региона. Вот это очень интересный момент. Этот процесс уже начался, как говорил покойный Михаил Сергеевич Горбачев. Я думаю, что этот процесс уже, так сказать, будет еще более, так сказать, развиваться. И я думаю, что мы получим тот же Курск, но более, так сказать, мирными способами. Ну, і це може відбутися, я вас правильно розумію, саме на Кавказі, але що може відбутися недовзі? Чи правильно вас розумію? Чому чи, чи може відбутися якийсь бунт, переворот, можливо, саме у Московській області у Кремлі? Наскільки цей потенціал великий наразі? Ви політичний бунт, і мітя ж зісно я довжни, це не фантазія, а реальність. Потому что если Путин не справится так сказать, с этой, так сказать, дилеммой дилемой на своей территории в течение двух или трех месяцев, то э, режим Путина падет. Я это прямо могу сказать. И если это вопрос э, Путин не сможет, э, как, как он по своему, так сказать, линии отрегулировать до ноября, то я могу прямо сказать, что все кремлевские кланы будут э, бунтовать против Путина и его просто свергнут. В а что может быть дальше, господин А что может быть и далее, этого? А дальше Во-первых, эту войну начал Путин. То есть вся ответственность лежит на этого диктатора. И после Путина как раз Российская Федерация будет... Новая руководство будет вынуждено остановить эту войну и вывести оккупационные войска. Это вот главный факт. Я это прямо могу вам сказать. Как, например, большевики, например, сдали, так сказать, в свое время, когда было, было падение царского режима, в 2017 году и был подписан, бресветовский, Брест так сказать, договор, по которому, да, вот Украина и Грузия получили независимость, в те времена, я говорю, в 2017 году, в 2018 году, вот, то же самое произойдет и сейчас. То есть новое российское руководство уже не будет в том плане, чтобы возобновлять боевые действия или войну против Украины. То есть у них будет хватать своих проблем, чтобы решать уже на своем внутреннем территории. То есть они будут будут вынуждены, как говорится, как говорится, как бы вернуть контроль над своей территорией и потом уже, как говорится, начать создание новой политической системы самой Российской Федерации. Ну що ж, будемо стежити за тим, що відбуватиметься і на Курщині, і загалом в Російській Федерації. Сподіваємося, що дійсно ваші прогнози невдовзі виправдані будуть. І ми побачимо, що на Росії відбуватимуться бунти, перевороти, чи що завгодно завгодно і що пришвидшить і закінчення війни справедливий мир для України, справедливу перемогу. І відтак звільнення і народів від російського чобота у якраз тому регіоні, де розташована і Грузія, і загалом на на Кавказі. І відповідно, що наші грузинські друзі матимуть змогу повернути окуповані Росією території саме Абхазії і Осетії. На все добре, пане Вахтанже, і тримаємося, Будемо стежити за цим всім. І дякую вам, і слава Україні, слава Грузії, і слава незалежному Кавказу, героям слава і слава Дам нашим слава. грузинським друзям і е, кавказцям.